Сломался мост, упала невеста, упала вся свадьба. Не розумію, для чого вони піднімають пенсію? Мені просто Дорожчає все перед під'ємом пенсії і після під'єму пенсії. На Росії з кожним днем все більше і більше піднімається хвиля незадоволених кремлівським режимом. Одні скаржаться на колапс у сфері житлово-комунальних послуг, інші на відсутність зарплат, високі ціни та маленькі пенсії. А ще в людей немає електроенергії та води. Ось ті жителі Ворона вже взагалі скаржаться на те, що зима близька, а міс. местная влада даже не думает до нее готовиться. Мы вынуждены обратиться жители города Воронеж и города Семилуки. В наших городах наступил коллапс в сфере ЖКХ. Многоквартирные дома не обслуживаются, коммунальные ресурсы не поставляются, а в случае поставки не соответствуют требованиям безопасности. Наши дома разваливаются и требуют капитального ремонта у меня всех домах сроки ремонта были перенесены на 10 лет но состояние домов катастрофическое представители власти самоустраняются от проблем поэтому наши котельные до сих пор не начали подготовку к зиме начиная с осени весь наш город останется без тепла а правительство региона только делает видимость попыток назначить главу города. Мы находимся на грани серьезной коммунальной катастрофы. По многоквартирным домам не ведется никакая работа по подготовке к зимнему периоду. Это создает реальную угрозу жизни и здоровью жителей. В результате отсутствия отопления в зимний период жители этих домов могут столкнуться с крайне тяжелыми условиями жизни. В прошедшую зиму все новости трубили о замерзающих людях в Московской области. В этом году все будут писать о замерзших Людях вороніш свої області. Тим часом пенсіонери благають перестати підвищувати їм пенсії. Так вам не почулося перестати, бо кажуть, коли піднімають пенсії, одразу ж піднімаються і ціни. Для чого вони поднимают пенсію? Мені просто интересно. Дорожает все перед під'ємом пенсії і після під'єму пенсії. Вже пускай была була пенсія, як была, була, щоб не дорожало все в магазинах и везде. А ось так у Тюмени роздавали безкоштовний шашлик. Голодні росіяни буквально один в одного виривали його з рук, адже купувати м'ясо росіяни вже просто не можуть собі дозволити. Черга за безкоштовним шашликом була настільки великою, що на всіх його не вистачило. Дайте всім вийти. Тим часом у ставропольському краї місцеві скаржаться на відсутність води вже два тижні. Місцева влада обіцяє вирішити цю проблему. Проте десь у році так 2025-му. Поки ж ці привозять якусь мутну жижу, яка взагалі не придатна для споживання. Мы, жители поселка Водного, Апанасиковского района, обращаемся к вам за помощью. Это уже крик о помощи. У нас нет воды больше недели, даже две недели. Ее нет совсем, ни пить, ни животным. Привозят наша администрация 50 литров. Этих 50 литров нам хватает. Да на что ее должно хватить? Мы должны поужинать, позавтракать, пообедать. Не берем в счет стирку, детей. вещи. Нам когда купаться надо, жить надо. Помогите нам, пожалуйста. К вам, жители поселка Хлебный, Апанасенковского района Ставропольского края. У нас в кранах нет воды две недели. И это проблема не только наша. Но в основном обесточено все Апанасенковье. В кранах нет воды, вода не течет. Обращались в водоканал. Нам ответ все устарело, нет финансирования. Есть подвоз э, такой, питьевой воды, но она очень мутная, она грязная и она воняет горкой. Есть техническая, но техническая вода, и дают его всего по 200 литров, а питьевой по 50. И это очень мало. А технической не хватает даже для управки хозяйства. И вода в колодцах закончилась уже, ее негде просто взять. Как нам выживать при этом? Что нам делать? Скажите, пожалуйста. Подошли, воды нет. Понятно, что ее нет. Во всем крае у нас нет воды, потому что ну, вот такая у вот нас критичная обстановка сложилась, к сожалению. Люди нас понимали и слышали. Это вот та наша работа, которая сегодня необходима. Значит, ну и второе направление, опять-таки, из этой бегержи тоже. что... Наше хамське отношение, когда руководитель отделения водоканала отправляет людей куму, хаміту. Тим часом Якутію продовжують охоплювати масштабні пожежі. Проте гасити полум'я виявляється нікому, адже майже всіх якутських рятувальників відправили на війну в Україну, а місцевим радять просто бігти з палаючих будинків, поки в них ноги є. Сіла і 22 працівників, які приїхали. Е Сырьянки и города Якутия. Сейчас получается следующее, да, что мы больше никого не эвакуируем, так? Остались только бойцы, так? Вот, Глава да? села обзвонился сейчас 15 минут назад. Он говорит, нужно уже вывозить работников МЧС, которые находятся там в лесу. С их стороны идет большой верховой пожар по сообщению которые на ему сообщили главе поселения. Их нужно вывозить. Их же там не привязали к этим деревьям. Они же, наверное, ну пусть бегут тогда. По нашим данным, по нашим данным, к службам МЧС они отошли уже. И вот пока Якутия палает, Бурятия тонет. Автомобили пытаются врятовать какие-то дивокуватые тракторы. А ще по всій Росії продовжується мостопад. до мамі ось свадьба. Сламався мост, упала невеста, упала вся свадьба, Упали всі діти упали. Зараз мокрі всі. Хто упав з моста? Скільки чоловік в групу скидаю? Це вже міст буряці, і це до речі, федеральна траса, яка веде до Монголії. Все дыра. Пацаны, перед Тураном. Она пристала. Вот эту машину только что вытянули. Она ехала и провалилась, она здесь стояла. Загинсан. Ина, хареши, ина, нурхани, Отойди! Трассы нету. Все, трассы нету. Чипы! ЧП вольны? ЧП. ЧП.

Вода загалом продовжує кошмарити всіх росіян. Потужний роган цього разу налетів на Краснодарський край, через що все місто просто пішло під воду. <звідчатрична> Виставіть, Ваня! Ваня, надо виставити. Антидощ, Іван Майдермен. <звідчатрична> Хорош. Ну ж, Пошоп. давай все отгоним смог выполнить. По номера полностью был затоплен. Вообще жесть просто. Хотел проехать, поднял тачку, а там вода, смотрю, под землю уходит. Но я хорошо, что не поехал туда. Новогинская река. Как же нам ее перейти? Только вот так. Ох, течение как бы не унесло. Ну вот. Перебрались на другой берег Новодинской реки. Склон. Возле девятой школы заезд на бытку. Новая речка. Обязательно пишите ваш коментар, поставьте лайк и чекайте на следующий выпуск.